Одеяло убежало, улетела простыня, и подушка, как лягушка, ускакала от меня. Я за свечку, свечка, в печку. Я за книжку, та, бежать и вприпрыжку под кровать. Я хочу напиться чаю, к самовару подбегаю, а пузатый от меня убежал, как от огня. Что такое, что случилось? Отчего же все кругом завертелось, закружилось и помчалось колесом? Утюги за сапогами, сапоги за пирогами, пироги за утюгами, кочерга за кушаком, все вертится и кружится и несется кувырком. Вдруг из маминой спальни, кривоногий и хромой, выбегает умывальник и качает головой. «Ах ты, гадкий, ах ты, грязный, неумытый поросенок! Ты чернее трубочиста, полюбуйся на себя. У тебя на шее вакса, у тебя под носом клякса, у тебя такие руки, что сбежали даже брюки убежали от тебя». Рано утром на рассвете умываются котята. И мышата, и утята, и жучки, и паучки. Ты один не умывался, и грязнули остался, и сбежали от грязнули и чулки, и башмаки. Я — великий умывальник, знаменитый Майдадыр, умывальников начальник и мочалок командир. Если топну я ногою, позову моих солдат. В эту комнату толпою умывальники влетят, и залают, и завоют, и ногами застучат, и тебе головомойку неумытому дадут, прямо в мойку с головою окунут. Он ударил в медный таз и вскричал «Кара-барас!». И сейчас же щетки затрещали, как трещотки. И давай меня тереть, приговаривать: моем трубочисто, чисто, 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 чисто. Будет трубочист чист, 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 чист. Тут и мыло подскочило, и вцепилось в волоса, и юлило, и мылило, и кусало, как оса. А от бешеной мочалки я помчался, как от палки, а она за мной по Садовой, по Сенной. Я к Таврическому саду перепрыгнул через ограду, а она за мной мчится и кусает, как волчица. Вдруг навстречу мой хороший, мой любимый крокодил. Он с Татошей и Кокошей по аллее проходил. И мочалку, словно галку, проглотил. А потом как зарычит на меня, как ногами застучит на меня. «Уходи-ка ты домой», — говорит, да лицо свое умой, говорит, а не то, как налечу, говорит, растопчу и проглочу. Говорит, как пустился я по улице бежать, прибежал я к умывальнику опять. Мылом умывался без конца, смыл и ваксу, и чернила с неумытого лица. И сейчас же брюки так и прыгнули мне в руки. А за ними пирожок, ну-ка, съешь меня, дружок. А за ним и бутерброд, подбежал, и прямо в рот. Вот и книжка воротилась и тетрадь. И грамматика пустилась с арифметикой плясать. Тут великий умывальник, знаменитый Майдадыр, умывальников начальник и мочалок командир, подбежал ко мне, танцуя, и целуя говорил: «Вот теперь тебя люблю я, вот теперь тебя хвалю я. Наконец-то ты, грязнуля, Майдадыру угодил. Надо умываться по утрам и вечерам, а не чистым трубочистым, стыд и срам. Стыд и срам. Да здравствует мыло душистое, и полотенце пушистое, и зубной порошок, и густой гребешок. Давайте же мыться, плескаться, купаться, нырять, кувыркаться в ушате, в корыте, в лохане, в реке, в ручейке, в океане. И в ванне, и в бане, всегда и везде, вечная слава воде».